Кто на веточках сидел, кто чирикал, кто свистел, 10 птичек стайка, пой-ка, подпевай-ка. Это птичка соловей, это птичка воробей, это птичка совушка, сонная головушка. Это птичка свиристель, это птичка карастель, это птичка скворушка, серенькое перышко. Это зяблик, это стриж, это голубь, это чиж. Ну а это злой орлан. Птички, птички, по домам. Ой, разлетелись кто куда, не осталось и следа.